Короче, всем привет. Короче, хочу показать лайфхак, как разжигать костер, если у вас кончился розжиг. Причем розжиг я купил с запахом солярки. Сам не знаю, почему такой. Ну, короче, не суть. Чтобы дрова побыстрее разгорались, короче, есть одно охрененное средство. Сейчас покажу, какое. Наш газ. Короче, делаю вот такое. И все. И дальше ждем, когда все это прогорит. Я дрова жгу из-за того, что, короче, угли сегодня забыл купить. У меня полмешочка есть, но это маловато. Так что, люди, всем привет. Извиняюсь за видосы. Кто знает на рации, я сейчас жестянкой не занимаюсь. Я сейчас езжу в дальнобою. Может, что-нибудь какой-нибудь видосик соображу для вас. Ну, я думаю, и не один сниму. Так что всем, как говорится, всех с праздником.